братья Крат. Ты сможешь побывать и не был сильней, стать во 100 крат. По морям проплыть китом, узнать всю хитрость лисью, павлином стать чудесным хвостом или быстрой рысью. Братья Крат вновь с нами, братья Крат вновь с нами. Братья Крат вновь с нами, братья Крат с нами вновь. Рыть гепарда, волчий клык, глаз орла и львиный рык. Братья Крат вновь с нами, братья Крат вновь с нами. Братья Крат вновь с нами, братья Крат вновь с нами. Вперед, братья Крат! Братья Крат. Зов природы. Соколиный город. Я лечу! Лови меня! Ого, о да. Это все гравитация. Гравитация — это когда прыгаешь вверх и падаешь. Уху! Гравитация всегда тянет к земле. Что взлетело, должно упасть. Гравитация победила. Вива, ты настроила костюм на сокола Сапсана? Почти готово. Вы полетите быстрее всех на свете. Точно, потому что сапсаны самые быстрые существа на Земле. Ну, раз почти готово, давай найдем сокола Сапсана. Дело за Тартугой. Бросим вызов гравитации реактивными двигателями и полетим. Сокола Сапсана можно встретить везде, кроме Антарктиды. Они живут на всех континентах. В Африке, Северной Америке, Южной Америке, Евразии, даже в Австралии. Сапсаны следуют за своей добычей, за стаями птиц средних размеров. Приземляемся. В городе? Я надеялся на Эфиопское Нагорье. Или заболоченные низины Бразилии. Вы сами сказали, стаи птиц средних размеров? Голуби? А под добычей я имел в виду уток-мандаринок. Или стаи изумрудных туканетов? Но голуби? О, В городе? Это будет настоящее испытание ваших навыков. Сможете найти Сапсана в городе? Если сможете, то будете летать быстрее всех на свете. ладно, согласны. Ой, и я подготовила сюрприз. Голубиная сила. Станьте голубями, а когда найдете Сапсана, поменяйте на этот диск. А я в магазин инструментов. А за углом моя любимая пиццерия. Я в гости к тете. Чем же интересны голуби? И какая у них сила? Тут я с тобой согласен. Давай забудем о голубиной силе и постараемся найти Сапсана. Наша поездка превращается в самое нелепое приключение на свете. Я хочу обедать вот тут. Саквармитек. Собирает роботов и не любит животных. Что он здесь забыл? Я хочу печенье. Живо. Вкусняшка. О, пташка хочет печеньку, а я не дам. Эй, отдай.
Ненавижу птиц. Голуби славные ребята. Дадим им шанс проявить себя. Узнаем о них побольше. Куда она полетела? У нее птенцы. Они даже милые. Ну, в своем роде. И голодная. Мамы всегда приносят еду детишкам. Дрозд приносит червей, сойки гусениц, а сапсаны других птиц. А что приносят голуби? Кексы? Картошку? Корки хлеба? Погоди-ка. Клюв пустой. Что это значит? А? Я сошел с ума? Или самка голубя кормит птенцов молоком? Птичье молоко? Но она не млекопитающая. Кенгуру кормят молоком, как и лошади и медведи. Но не птицы. Кроме голубей. Жидкость, похожая на молоко, стекает по ее горлу в клюв птенца. Голубиное молоко. Всего несколько видов птиц выкармливают птенцов молоком. Странно, но круто. Пора пересмотреть отношение к голубям. Да, даже самые простые животные способны удивлять. Крис, ты в курсе, что нажимаешь на кнопку, пока голубь клюет тебя в нос? Ой-ой. Крис! Крис! Крис, ты ешь старую картошку. Фу! Ну все, братец мой, ты получил силу голубя. Если она есть. О, и кстати, я не хочу пробовать голубиное молоко. Никогда. Мартин, у меня такое странное чувство. Все мы птицы одного полета. В небе сапсан! Он охотится на голубей! Летит сюда. Такой полет называется нырок. Лети, брат! А! А! Мы нашли Сапсана, а Сапсан нашел Криса в костюме голубя. Мы летим! Одно хорошо. Я думал, что голуби толстые, а это мышцы. У голубей сильные грудные мышцы, чтобы махать крыльями. Спидометр фиксирует 60 километров в час. Горизонтальный полет. Но Сапсан быстрее. 380 километров в час. Крылья прижаты. Обтекаемая форма. Гравитация тянет его к земле. Сапсан несется, как стрела. Самое быстрое животное в мире. Невероятно. Потрясающе. И страшно. Осторожнее. Он готовит когти. Собирается схватить тебя в полете. Спасибо за подробное описание. Ой. Направо. А-а-а! Чуть не попался. Ой-ой. Он не отстает. Эй, оказывается, костюм голубя не так уж и плох. Уху! По прямой голуби летают быстро. Быстрее сокола Сапсана. Оказалось, что голуби — это не только смешные птички в парках. Мы здесь! А они где? Сапсан улетел, а Крис пропал. Ох, я выдохся. Сяду и отдохну. Ладно, попозирую еще 5,2 минуты. Рисуй быстрее. А? Приставучие птицы. Загботы, избавьтесь от них. Зак, стой! Ты! Теперь ты у нас птица. И хочешь испортить мой портрет? Нет, хочу предупредить.
Голуби испражняются, когда пугаются. Так они становятся легче и могут улететь от сокола. Если напугаешь голубей, тогда... Плохая птица. Да, Такова природа голубей. Они оказались интересными птицами. Птица-бойка. Мимо. Крис не мог заблудиться в другом месте. Африканская саванна, без проблем. Австралийский буш? Ну, бывает. Большой город? Кошмар. Как я вернусь домой? Бррр. Минуточку. Я почему-то уверен, что дом вон там. Что-то подсказывает, куда лететь. Разумеется, инстинкт возвращения домой. До конца не изучено, но каким-то образом, ориентируясь по солнцу и звездам, улавливая магнитные поля и ощущая запах, голуби находят путь домой, что бы ни случилось. Для меня это парк. Ура! Голубиная сила привела домой! Ой-ой. Ой. О. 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 Ты прилетел! Ух ты! Молодец, брат! Да. Фух, не стоит повторять. Ладно, моя очередь. Что? А? Стой, нужен план. Вот мой план. Летать, как раненый голубь. О, караул! Я съел заплесневелый хлеб. Как же мне плохо. Я не могу летать. Сапсан! Старый голубь с больным животом всегда срабатывает. Нырок! Ой-ой, мне надо спуститься ниже. О, нет! Еще одна уловка Сапсана. Внезапное нападение снизу. Лети! Ай, попался! Отлично! Отключаю силу голубя. Активирую диск сокола Сапсана. Ух ты, я хочу так же! Активируй диск Сапсана! Ура! Получилось! Сокол Сапс в городе! Это ее пара. Летим! Гнездо. В дикой природе они селятся на скалах. В городе сапсаны строят гнезда на зданиях. Там птенец. Такой крошечный. Он родился пару дней назад. И пока не умеет летать. Пух сохраняет тепло. Перьев еще нет. Он беспомощный. И папа И мама? заботится о пушке. Пушок? Да, Сапсан Пушок. А когда станет старше? Ну, пока подходит. Дай крыло. Даю крыло. Готов к пробному полету? О, да!
бардак. И здесь тоже. Это ты виноват. У меня самое высокое здание в городе. И должно быть самым красивым. Загботы! За работу! Привет, птичка Додо. Бу! Пока! Ты слышал? Да, сигнал тревоги. Не-а. Начинайте снизу. Всегда начинайте снизу. Они уничтожат гнездо сапсанов. А Пушок еще не научился летать. Мы должны их остановить. Складываем крылья для нырка. Ха! А, это вы. Дайте угадаю. День защиты птиц? Нет, но сегодня неподходящий день для уборки. Внизу гнездо редких соколов-сапсанов. Их птенец еще не умеет летать. Может, отложишь чистку на 2 недели? К этому времени птенец оперится и улетит. 2 недели? Ну уж нет. Это мое здание. Чищу, когда хочу. А я хочу сейчас. Эй, протрите каждый уголок. И избавьтесь от всех птиц. Хорошо, Зак, не хочешь по-хорошему? Мы найдем другое решение проблемы. Взглянем на нее свысока и разберемся с загботами по-соколиному. Да, удачи вам, летающие курицы. Курицы. А! Нам хватит высоты? О да, готов стать соколом? О да, складываю крылья для нырка. Гравитация работает на нас! 80 километров в час. Включаю защиту для глаз. 240 километров в час. Вижу загботов. — 380 километров. Удар когтистой лапой. Нырок и захват. Ха! Уху! О да! А я собрал еще. Ой-ой. Нырок! Уху! На помощь зверью! Соколы-сапсаны лучше всех! Ха! Уху! Я! Я! Это не все, пернатые. Покажем ему скорость сапсана. Они не доберутся до гнезда. Уху! Это бесконечная схватка. Но если заберете пульт у Зака, я вам помогу. Еще, еще, еще. Скоро я скину этот мохнатый клубок со своего здания. Ну уж нет! Ты делаешь, мы ломаем. А я сделаю еще.
Боты возьмут числом. Эй, что это? Пульт управления, куриные мозги. А ну отдай. Авива говорила про него? Оп. Спасибо, Мартин. Чисти, чисти, чисти. Самое время что-нибудь придумать. Фу! Итак, если обойти цепь управления и перенаправить командную функцию... Есть! Активирую команду «Птицебот». Что? Нет, что происходит? Привет, Зак. Что? Ты? Тебе и твоим Закботам пора в отпуск на юг. А я не хочу. Ай, Пока птенец не научится летать. А потом как следует отмоешь здание. ай, отпусти. Я не люблю отпуск. Тебе надо отдохнуть. Удачного полета! Фух! Молодец, Ави.